Вітаю вас! На шляху до європейського співтовариства Україна має провести цілий ряд реформ, в тому числі в сфері захисту прав дітей. І один із напрямків це інституціалізація, тобто процес заміни системи інтернатного догляду на систему, котре забезпечує виховання в сім'ї. Бажаючих взяти на свої плечі відповідальність не так багато. Проте вони є. Вчинки наших співвітчизників заслуговують на повагу. За доброту, та небайдужість. Роману 4 роки. Він з радістю грається в ігри. Спілкується з дітками, прислухається до порад старших. Весела гра його захоплює, і він щасливо посміхається. Бо що є найкраще, коли поряд рідні люди? Хоча насправді рідними вони йому стали зовсім недавно. Він відразу відчув до них якийсь потяг, пішов на контакт і захотів залишитися в цій сім'ї. Тепер має маму й тата і вадика вже півроку, як вони разом. Взяти свою сім'ю покинуту дитину Оксана надихнулась, прочитавши чимало спеціальної літератури та переглянувши телепрограми відомих психологів. Серце її йокнуло, і вона запропонувала чоловіку підтримати її ідею. Потім тривав процес оформлення необхідних паперів, і всі з нетерпінням чекали моменту, коли дім наповниться гаміром і дитячим сміхом. На фотографии мы его увидели и по возрасту поняли, что он такой же, как наш Вадим. Но когда мы приехали в детский дом, приют это был, он оказался таким маленьким, таким шустрым. Очень маленьким мы даже не ожидали, что он будет такой миниатюрный мальчик. Тут же прибежал знакомиться, сел, суетился, что-то там, мы ему их подарки привезли, сразу за подарки, и все, и рассматривать. Очень быстро пошел на контакт, очень-очень он суетился, все, то есть такое впечатление, такой маленький ураган залетел и, и улетел, так скажем. Мы ездили вместе с ним знакомиться, я объяснила сразу Вадику, что есть детский дом, в котором живут детки, у них нет мамы и папы. Я тебя с садика забираю, а их не забирают, вот они там и живут. За професією лікарі подружжя вирішило одностайно: треба бути милосердними і проявити турботу про хлопчика. І зараз Оксана та Олександр не шкодують, що зробили такий серйозний крок. Бо, поглядаючи на малюка, бачать в його очах стільки безмежної любові, що будь-які сумніви тануть, наче сон. Це, звісно, то нового чоловіка та. Це... достаточно серьезные изменения в нашей семье были. Ребенок живой, активный, это, это новый человек. То есть, конечно, у него есть свои какие-то требования, у нас какие-то свои правила, которые мы должны либо под него подстроить, либо он под нас. Ну, то есть, как-то приходилось, конечно, привыкать и Сначала было очень непривычно, потом стали как-то вот все-таки с друг другом больше общаться. Я взяла отпуск по уходу за ребенком То есть для того, чтобы максимально ему времени уделить. Он нуждался действительно в том, чтобы с ним были все время дома. То есть где-то куда-то еще рано было говорить. Поэтому мы вместе с ним проводили время дома, на прогулках. Быстро он освоил, он очень быстро понял, что мы его мама и папа. С радостью. Вот это, конечно, он не присматривался. Во-первых, я к нему очень долго ездила в детский дом. Когда мы приехали домой, у него вообще не возникало вопроса. Вот папа, мама, брат, с дедушкой, с бабушкой познакомились. Я вас люблю. То есть все, вот вся родня, это абсолютно сразу, это была его родня. Он, он четко придет, я хочу жить с вами. Все. Это уже другая семья в Романа. У першій життя не склалося. Знову змінювалось оточення, притулок санаторій. За чотири роки стільки пережив. Постійні стреси відбивалися на стані здоров'я, фізичному та психічному. Затримувався його розвиток. У сім'ї машків хлопчина ожив. Підріз, каже мама, на три сантиметри, зміцнів. Батьки вдячні всім, хто допомагав цьому. Благодаря развитию, благодаря помощи вот профессиональных педагогов и других сотрудников вот, центра да, и группы «Почемучек» наш ребенок за неполных пять месяцев, вопреки всем прогнозам, стал посещать замечательный детский сад «Эврика», в который ходит наш ребенок Вадим родной. Да, и Ромочка тоже очень хотел туда, поскольку это было показателем взрослости какой-то, он очень хотел за Вадиком идти. И с удовольствием теперь мы начали ходить в этот детский сад. Предложение о принятие ребенка в семью приемного, э, ну, конечно, был в определенной степени ну, шокирован. Это такая информация ну, трудная для восприятия, и сложно было это все при себе представить, понять. Э, Но ну, со временем э, произошло более так сказать, осознанное понимание. Э, я поддержал свою жену в этом, потому что э, нельзя принять ребенка и предоставить его одной маме. Это работа обоих родителей. Постоянно. Не представляем как бы уже семьи без него. Он серьезно прогрессирует в социальной адаптации, э, он ходит и в садики, и в развивающие группы, э, мы с ним хорошо ладим, конечно, не без трудностей, тут питать иллюзии не стоит, но это все сложно, ну, я говорил, что э, трудно, но хорошо Майже два місяці Рому ставлять на ніжки фахівці хортицького центру, вдихають в нього нові сили та віру, що таким його життя буде і надалі. Оскільки хлопчик мав порушення в звуковій мові, зараз вчитель логопед здійснює корекцію мовлення, робить логопедичний масаж, відпрацьовує дихання, проводить уроки з артикуляційної моторики. Значна роль у реабілітації й мами. Вона дотримується всіх порад фахівців. конечно интересный первое мое впечатление было ребенок у ребенка голод эмоциональный голод да он первое что он делал он пришел сказать дай мне еще мы с ним сделали первое задание он еще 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 то есть первое время у нас было любимое слово еще конечно поведение ромы немножко отличалось отличалось чем он очень громко говорил. Ну, потом я уже поняла, почему. Его длительное время никто не слышал. У ребенка был бешеный дефицит общения, бешеный. И дефицит, конечно, ласки. Совершенно недавно у него... Было любимое слово еще, теперь слово люблю. То есть ребенок понял э, значение слова люблю. Что такое любовь? Он подходит, подойдет даже на занятие, сделал упражнение. Мама, я тебя люблю. Мама говорит, я тоже тебя люблю. Подойдет специалистом, меня обнимет. Я тебя люблю, Наташа, я тебя люблю. То есть у ребенка э, слово люблю вышло на первый план. Он понял, что такое люблю и как хорошо любить окружающих, как хорошо, когда любят его. Словарный запас был несколько бедноват, он не понимал значения очень многих слов. И первое, что меня удивило, он когда заходил, он на все нюхал. Нюхал игрушки, нюхал, я не знаю. Мама говорит, он нюхал волосы, то есть он подходил, у меня нюхал, говорит, ты так пахнешь. То есть у ребенка был сенсорный голод, он не знал многих запахов, он не знал многих вкусов. Для каждого ребенка очень важно иметь близкого человека, чтобы поделиться своими эмоциями, своими переживаниями, успехами. И каждый ребенок, когда поступает, попадает в семью с любыми, даже самыми серьезными тяжелыми нарушениями, может наверстать упущенное. И вот в нашем отделении мы максимально помогаем родителям правильно подойти к ребенку, узнать его достоинства, его развития, помочь усовершенствовать. Очень важную роль играют специалисты в развитии детей. Они помогают не только детям, но и учат родителей правильно воспитывать, правильно развивать деток. В социальной комнате для развития жизненной социальной практики дети получают так называемый второй завтрак, они учатся культурно-гигиеническим навыкам. Есть же у нас и братья наши меньшие, за которыми дети непосредственно в игре, с интересом могут ухаживать за ними и тем самым совершенствовать свои навыки твои твои оглубоко глаза твои, твоя душа добрая и чистая. Дарей ее тому, кому больно. Одному. твори добро, носи земле, твори добро другим во благо. Не за красивое yeah, спасибо. Вщеба тібя рядом, твори добро на цій землі, дворі добро, другімба, блага, не за красиво є, спасіба, усли рядом. Кажуть, співчувати горю то людяно, а полегшувати його, то по-божому. Якщо ж чужа біда сколихує і вашу душу, відкрийте її осиротілим дітям. И нехай радістю буде сповнене їхнє дитинство. Хай щастить, до побачення!